오늘 본문 말씀을 통해서 세 가지를 여러분이 꼭 기억해야 됩니다. И следуя сегодняшнему слову, нам нужно запомнить три важные вещи. 첫 번째는 뭐냐? 구원받은 자도 흔들릴 수 있다. Первое это что даже спасенные могут поколебаться. 나는 절대 안 흔들려 이러면 안 되고요. 구원받은 자도 흔들릴 수 있다. Например, если спасенный говорит, я никогда не поколебаюсь, но это неправильно, потому что даже спасение, даже полученные спасения могут колебаться. 그리고 두 번째는 구원받은 성도는 그러나 절대로 실패하지 않는다. И второе это то, что спасенные никогда не терпят поражения. 그리고 세 번째는 아무리 연약해도 구원받은 성도는 세계 살릴 사명이 있다. И третье также, что какой бы ни был спасенный слабый верующий, но он обязан спасти весь мир. 자, 요 세 가지를 꼭 기억하셔야 돼요. Эти три вещи нужно обязательно запомнить. 자, 그럼 우리 첫 번째 한번 살펴보겠습니다. Давайте первое, что было. 구원받은 자도 흔들릴 수 있다라는 것은 우리가 반드시 기억해야 할 내용이에요. Первое было, даже спасенные могут поколебаться. 우리가 이제 베드로라는 사람이 오늘 기록돼 있습니다. И сейчас мы будем рассказывать о позиции Петра. 베드로는 예수님의 제자 중에서 가장 믿음이 좋기로 유명했던 사람이에요. Петр был изначально тем учеником, который очень следовал словам Иисуса Христа и показывал свою веру. 근데 내가 볼 때 베드로 자신도 아마 그렇게 생각했을 거예요. 내가 믿음이 제일 좋아 이렇게. И, наверное, Петр в то время тоже считал себя очень верующим человеком. 그래서 그 마가복음 14장 29절에 보면 이런 말을 해요. 나는 절대로 다른 제자가 다 버릴지라도 나는 절대 버릴 일 없다. 이렇게 장담하죠. И вот Петр в Марка сказал, 29-31 стих, что если все соблазнятся, но не я. 그 31절에는 또 뭐라고 하냐면 나는 목숨도 바칠 각오가 되어 있다. 이렇게 얘기해요. А в 31 стихе он сказал, если бы даже надлежало и умереть с тобой, то не отрекусь от тебя. Вот так он исповедовал. 그러니까 말이라도 참 이쁘잖아요. 그런데 하여튼 굉장히 이런 자신감이 넘쳐났던 사람이 베드로예요. Вот Петр был таким человеком, который так красиво говорил и с такой уверенностью об этом говорил. 그러나 실상은 그렇지 않았습니다. Но в действительности все было по-другому. 오늘 68절에 보니까 사람들이 너도 예수 믿는 사람이지? 예수 따르는 사람이지? 그랬더니 절대로 그렇지 않다고 하면서 강하게 부인하죠. И в 68 стихе сегодняшнего Писания, когда Петра видели, говорили, мы видели тебя с Иисусом, он отрицал, что не был учеником Иисуса, что не следовал за Иисусом. 나는 그를 알지도 못한다 이렇게 얘기했어요. Также он говорил, да я даже не знал его. 아예 어떻게 그렇게까지 참 뻔뻔하게 이렇게 반대하면 나는 그걸 알지도 못한데 맨날 쫓아다녔으면서 이렇게 얘기했어요. Как так Петр, да, который проповедовал себя хорошим учеником, в самый последний момент говорил о том, что да я даже не знал его. 71절에는 좀 한술 더 떴어요. И в 71 стихе он тоже сказал. 뭐냐면 저주하며 맹세하면서 말하기를 나는 그를 모른다 그랬어요. Как он клялся и даже ругался и клялся, что он не знал Иисуса Христа. 저주했다는 얘기는요. 예수님을 막 온갖 욕을 하면서 비난했다는 얘기예요. Что это значит? Потому что даже вот как бы ругался, говорил, да что такое, я не знаю Христа. 오늘날로 말하면 뭐라고 저주했을까요? 우리나라 말로 하면 저주 어떻게 했을까요? Вот, например, на корейском языке, когда ругаются, как ругаются? 난 그렇게 들떨어진 인간을 내가 왜 따라다니냐 뭐 이렇게 했을지도 мо르죠. Наверное, скорее всего, бы говорили в наше время вот так, да я даже не знаю, я глаз открыл и вообще не знаю такого человека, не следовала за ним. 베드로가 이렇게 자기가 이제 한 입까지 두 말 했잖아요. 그러면서 제가 뭘 발견했을까요? И вот Петр два раза так отрекся от Иисуса Христа. 야, 내 수준, 내 능력이라는 게 이 정도밖에 안 되는구나. И когда, скорее всего, когда он отрекался от Иисуса Христа, и когда все это вспоминал, он думал, что его уровень веры не такой, какой он думал на самом деле. 아마 베드로가 발견한 건 내 절대 안 되는 인간이구나 나는. 절대 불가능을 발견했다고 보는 거죠. Скорее всего, Петр, когда вот отрекался от Иисуса Христа и потом все обдумывал, он думал, что на самом деле я не с таким усилием и не с такой верой верил в Иисуса Христа. 그 14장 38절에서 예수님이 이랬거든요. 시험에 들지 않도록 깨어 기도하라. 이 말이 이래서 했구나. 아마 이 말을 알아들었을 겁니다. И, скорее всего, Петр, когда Иисус еще до своего распятия говорил о том, что дух бодр, но плоть лукава, тогда, наверное, только Петр осознал эти слова. 사람이 이런 사건이 이렇게
겪기 전에는요, 자기가 자기도 잘 몰라요. 이런 사건이 터지니까 내가 얼마나 한심한 인간인지 또 예수님의 말이 얼마나 정확한지 이걸 그 현장에서 발견한 거죠. И Петр, скорее всего, осознал, когда вот предал Иисуса, когда отрекся от Иисуса, то, что Иисус знал его лучше, чем сам Петр себя знал. Когда Иисус говорил о том, что нужно бодрствовать и молиться, и Петр тогда осознал, что он обманулся сатаной. 그러니까 네 마음은 원하지만 네 육신은 그것을 감당 못할 거다 이렇게 얘기했잖아요. 내 마음과 육신이 따로 논다는 것을 인정하게 되는 거죠. Итак, Иисус говорил о том, что всегда, что дух бодр, но плоть всегда немощна, что плоть лукава, поэтому он их всегда остерегал, что им нужно бодрствоваться и молиться. И вот тогда Петр осознал это. 그게 여기서 베드로가 두 가지 발견했어요. 하나 뭐냐면 자기의 한계를 발견했고, 야 주님이 어떻게 이렇게 정확히 나를 알고 있었을까? 이걸 두 가지를 발견한 거죠. И Петр, скорее всего, осознал две вещи после предания Христа, о том, что Иисус знал Петра лучше, чем сам Петр. 그러니까 나보다 나를 더 잘 아시는 분이 주님입니다. Что тот, кто лучше знает меня, это Иисус. 그러니까 여러분이 여러분의 생각에 속지 마세요. 우리 마음에 속지 마세요. 하나님의 말씀에 나를 맡겨야 돼요. Нельзя обманываться своими мыслями, своими хотениями, но нужно держаться за слово и не обманываться. 이제 72절에 보니까 예수님 말씀 그대로 닭이 우는 새벽 닭이 우는 소리를 듣는 거예요. И вот в 72 стихе там есть такое слово, как прокричит петух. 이 닭을 울 때 그때 비로소 베드로가요 통곡을 합니다. 나라는 인간이 이 정도밖에 안 되나? 통곡을 하죠. И тогда, когда Петр услышал, значит, голос петуха, тогда он осознал, насколько он был немощен. 그러니까 우리 인간의 의지, 인간의 노력, 인간의 어떤 마음 이런 것들이 얼마나 허약한지를 아주 사실적으로 체험하는 현장이에요. Если честно, на самом деле человеческие усилия, человеческие какие-то успехи, на самом деле ничто, они все испаряются. 그러니까 인간적으로 보면 굉장히 부끄러운 현장이고 한심한 현장이지만 영적으로 보면요 이게 다르게 볼 수 있어요. Вот, например, если мы смотрим своими реальными глазами на что-то, это может быть мы были сожалели, и это было бы слабое, но если мы посмотрим духовными глазами, будет совершенно другая реальность. 영적으로 보면 자기를 정확히 발견하는 현장이고 하나님의 말씀과 하나님에 대해서 또 정확히 발견하는 현장이에요. На самом деле мы должны смотреть духовными глазами на свое состояние и побеждать духовными силами. 그러니까 우리가 여기서 절대 불가능을 발견해야 되고 절대 가능을 발견하는 현장이 돼야 되는 거죠. На самом деле нам нужно найти место действия, которое одно единственное, оно именно будет то, где я могу использовать Слово Божье. 자, 그래서 이 구원받은 이 베드로 같은 사람도 이렇게 연약할 수 있구나 이런 것을 인정해야 되는 거죠. И нам действительно нужно осознать то, что без Иисуса Христа мы действительно очень слабы. 우리도 베드로와 크게 다르지 않습니다. И мы не отличаемся никак от Петра. 그래서 여러분 자기 자신이 잘 안 될 때 너무 그거에 대해서 낙심하지 마세요. И у вас, когда вы чувствуете, что вы немощны и ни в чем не можете себя использовать, не обманывайтесь этими мыслями. 주님이 우리한테 이렇게 하실 겁니다. 네 마음은 내가 안다. 그러나 네 육신은 그걸 감당 못할 거야. Бог изначально выбрал тебя, и поэтому Он знает, о чем ты думаешь, и Он знает твое сердце прежде тебя. 난 이번에 3개월 새벽기도 하면서 느꼈어요. 여러분 마음은 같이 오고 싶었겠지만 육신은 아마 일어나기가 힘들어서 못 왔을 거다 이렇게 생각이 됩니다. И вот за 3 месяца я осознал, насколько моя плоть немощна, потому что на молитву с утра я не мог выходить. 그래서 우리가 이런 한계를 만날 때 이래서 하나님의 은혜가 필요하구나 이걸 발견하면 됩니다. И нам нужно осознать, чтобы нам быть и пребывать в Духе Святом, нам нужны духовные силы. 그래서 매 순간 하나님의 은혜가 필요한 게 우리예요. И нам нужен Иисус Христос в первую очередь. 자, 우리 서로 인사합시다. 하나님의 은혜가 필요한 분이군요. Давайте друг другу скажем, что мы будем по благодати получать Слово. 맞죠? 하나님의 은혜가 필요한 분들이죠? Нам же действительно нужна благодать Бога. 자, 두 번째는 그러나 구원받은 성도는 그렇다 하더라도 절대로 실패하지 않는다는 거예요. И также спасенный верующий никогда не терпит удачу, неудачу. 왜 실패하지 않느냐?
세 가지 이유 때문에 실패하잖아요. Почему? Потому что есть три причины, почему мы не можем потерпеть неудачу. 한 번 받은 구원, 이 하나님이 주신 생명은 내 수준과 내 능력 때문에 바뀌지 않는다는 겁니다. Почему? Потому что когда мы получаем спасение, мы получаем жизнь и освобождаемся от судьбы. 내가 아이를 한번 낳았으면 그 아이는 태어난 거지. 그 아이를 마음에 안 든다고 또 자궁에다 또 집어넣을 수 있는 건 아니라는 거예요. Вот, например, когда мы родили ребенка, и нам он не понравился, например, или нам он не подходит, мы же не можем его заново засунуть обратно. 우리가 구원받는 순간 우리는 사망에서 생명으로 옮겨진 겁니다. Получается, от того, что когда мы получили спасение, мы перешли от судьбы в благодать. 그래서 요한복음 5장 24절에서요. 옮겨질 것이다가 아니에요. 옮겼다라고 하는 거예요. И вот в Иоанна 5:24 он говорит, что всякий слушай слово мое, он имеет жизнь вечную. 그러니까 옮겨질 수도 있고 안 옮겨질 수도 있고 이런 건 아니에요. 그냥 한 번 옮겨진 겁니다. 끝난 거예요. И в этом Писании Иисус говорит не о том, что зашел, ушел или перешел и опять отошел, а он говорит, что он именно уже перешел от смерти в жизнь. 그러니까 이 베드로가요. 예수님을 막 저주하고 막 맹세하고 했지만 그러나 베드로에게 이루어진 구원은 바뀌지 않은 거예요. Например, когда Петр отрекался от Иисуса Христа и даже ругался и говорил, что не знает Иисуса Христа, но его состояние спасения не изменилось на тот момент. 잘 생각해 보세요. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이 그 고백도 했고 난 저 사람을 절대 몰라 저주까지 했어요. 어느 게 진짜일까요? Вот смотрите, если мы возьмем два слова Петра, когда он говорил о том, что Иисус, я люблю тебя, ты знаешь, что я люблю тебя, и когда он говорил и ругался, что он не знает Иисуса Христа, что было правдой? 인간의 연약한 육체가 있으니까 그 두려움, 공포 때문에 잠시 막 모른다고 했지만 그 영혼 속 깊은 곳에 그의 고백은 변함이 없다라는 거예요. Получается от того, что в тот момент, когда ему было страшно, когда гонялись за всеми учениками Иисуса Христа, чтобы убить, тогда он очень боялся и поэтому говорил о том, что он не знает Иисуса Христа. Но на самом деле внутри духовное состояние Петра было то, что он верил. 그 여러분 자신에게 이 확신은 있어야 돼요. 나는 사망에서 생명으로 옮긴 사람이다. И мы должны иметь такую уверенность в себе, что мы перешли из смерти в жизнь. 그죠? 여러분 진짜 이 확신이 여러분에게 뭐 여러분 물론 확신이 없어도 상관은 없어요. 왜냐? 그거 내 확신과 상관없이 주님이 주신 선물이니까. Но даже если мы не имеем в этом уверенности, мы должны принимать это как подарок, потому что это действительно Божий подарок нам. 근데 이제 확신 없으면 이제 시달리는 그런 문제가 있는 거죠. 확신이 있으면 그걸 누리게 되는 거고요. 그 차이는 엄청나겠죠. Но есть такая разница, например, тот, кто уверен в своем спасении, и тот, кто не уверен, это когда приходят проблемы и всякие трудности, тот, кто не уверен, постоянно колеблется в своей жизни. 고린도후서 5장 17절에 뭐라고 하냐면 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이다 이렇게 얘기했어요. И во 2 Коринфянам 5:17 говорится: «Итак, кто во Христе, тот новая тварь». 여러분은 새로 태어난 사람들인 겁니다. Мы должны верить, что мы родились как новыми людьми. 그래서 내가 예수 그리스도를 믿는다는 것이 정확히 나의 그 근원적 변화에 어떤 일이 일어난지를 분명히 알고 있어야 돼요. Мы должны точно знать, что значит верить в Иисуса Христа, что значит доверить свою жизнь Иисусу Христу. 이렇게 내 인생이 변했다, 내가 생명을 얻었고 완전 새로운 피조물이 됐다는 그 근거를 여러분이 알고 있어야 돼요. Мы должны знать вот это фундаментальное, когда мы получили спасение, что наша жизнь, она изменилась, что мы из смерти перешли в жизнь. 그 근거는 하나님의 말씀에 있는 겁니다. И вот эту уверенность мы можем получить только через Слово Божье. 하나님 말씀은요, 뭐 그때 따라서 뭐 이랬다 저랬다 이러는 게 아니에요. И Слово Божье это не такое, что сегодня я вам так сказал, а завтра я изменил. 뭐 우리는 인간은요, 나 다 잊었어 해놓고도 나중에 또 생각해내고, 끝났어 그랬다 나중에 또 생각해 또 신경질 내고. 인간은 그렇습니다. 하나님은 그렇지 않다. Вот, например, все люди, они такие, что сегодня что-то забыл сделать, откладывает на завтра, или, например, сегодня сказал так, а завтра по-другому, но Бог не так. 민수기 23장 19절에 이런 말씀이 있어요. В числах 23:19 говорится. 하나님은 사람이 아니시니 거짓말을 하지 않으신다. 이렇게. Говорится так: Бог не человек, чтобы ему лгать, и не сын человеческий, чтобы ему изменяться. 그 하나님은 인생이 아니니 후회도 하지 않는다. И говорит о том, что он ли скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит ли.
그래서 하나님 그 하신 말씀을 반드시 행하신다는 거예요. И это означает, что Божье Слово всегда исполнится. 하나님 우리 보고 나를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼다 그러면 그 말씀을 반드시 실행하고 지키신다는 거예요. Получается, то, что говорил Бог, что мы перешли из смерти в жизнь, это на самом деле исполнилось, и мы должны в это верить. 그 말씀 해놨다고 기분 나쁘다고 이거 다시 너는 취소 이러지 않는다는 거예요. И вот Бог, например, если ему не понравился какой-то человек, и он говорит, все, теперь я все стер свой завет, это не так. 그러니까 막 인간은요 약속해놓고 어기고 막 이게 밥 먹듯이 우리는 하잖아요. 근데 하나님은 그렇지 않다는 거예요. Люди так могут, но не Бог. Бог, он если поставил завет, он его обязательно исполняет. 그 시편 121편 3절로 8절을 우리 한번 읽어볼까요? Давайте прочитаем Псалом 120, с 3 по 8 стих. 이게 이제 좀 길어요. 한번 긴데 평상시 잘 안 읽으니까 우리 성경 잘 안 보니까 한번 이때 한번 읽어봅시다. Мы, как бы это немножко длинно, но в любом случае мы потратим свое время, чтобы немножко прочитать. 시편 121편입니다. Псалом 120, 예, 3절부터 8절까지 한번 보지요. с 3 по 8 стих. 우리 다 같이 한번 큰 소리로 한번 옆에 있는 사람 들릴 수 있도록 한번 합시다. Все вместе прочитаем. 여호와께서 너를 실족하지 아니하게 하시며 너를 지키시는 이가 졸지 아니하시리로다. 이스라엘을 지키시는 이는 졸지도 아니하시고 주무시지도 아니하시리로다. 여호와는 너를 지키시는 이시니라. 여호와께서 내 오른쪽에서 내 그늘이 되시나니 낮에 해가 너를 상하게 하지 아니하며 밤의 달도 너를 해치지 아니하리로다. 여호와께서 너를 지켜 모든 환난을 면하게 하시며 또 내 영혼을 지키시리로다. 여호와께서 너의 출입을 지금부터 영원까지 지키시리로다. 아멘. 하나님이요 밤낮으로 이를 지키신대요. Он говорит здесь, что Бог не дремлет, не спит ни ночью, ни днем. 그리고 영원까지 지키신대요. И говорит о том, что будет до конца охранять тебя. 자, 이 말씀이 그냥 위로하려고 한 말씀이겠어요? 아니면 이 말씀을 하나님이 약속으로 주신 걸까요? Вы думаете, что Господь просто так это сказал? Нет, Он сказал это как завет. 이 말씀은요 우리에게 약속으로 준 거예요. Он дал нам это слово как завет свой. 하나님이 우리에게 선포한 겁니다. 이 말씀을 내가 지키겠다라고 주신 거예요. Господь дал нам это слово так, как завет, то, что Он исполнит его и обязательно будет охранять этот завет. 여러분이 이 말씀을 믿고 확신하며 누리길 바랍니다. Я хочу, чтобы вы в это слово верили и наслаждались им сегодня. 이게요 이스라엘 백성들이 이런 말씀을 받았는데도 계속 의심했기 때문에 문제가 온 거예요. Вот израильский народ, он даже получив такой завет, такое слово, всегда сомневался, всегда обманывался. 그러니까 하나님이 그랬잖아요. 모세 보고 약속의 땅, 젖과 꿀이는 땅으로 내가 보내겠다. 그러면 가는 거지. 뭘 그 중간에 하나님이 포기하고 이런 게 없다니까요. И вот, например, когда Бог говорил о том, что вы войдете в землю обетованную, и тогда люди, они сомневались, и на середине пути постоянно делали ошибки. 그러니까 여호수아 갈렙은 믿었고 나머지 사람들은 안 믿은 거예요. 이게 문제예요. 안 믿으면 시달리다 끝나는 거고 믿으면 축복을 받는 겁니다. И самая большая проблема это когда один верит, один не верит. 마태복음 5장 18절에 이런 말씀이 있어요. И в Матфея 5:18 так говорится. 진실로 너에게 이르노니 천지가 없어지기 전에 율법의 1.1획도 결코 없어지지 아니하고 다 이루리라. Говорится так, что «Ибо истинно говорю вам, доколе не перейдет небо и земля, ни одна йота или ни одна черта не перейдет из закона, пока все не исполнится». 그러니까 하나님이 하신 말씀은요 사라지는 말씀이 없다라는 거예요. Важное значение имеет то, что сказал Бог. 그리고 하나님 말씀은 하나님 반드시 그 말씀을 성취한다는 거예요. И то, что говорит Бог, Он говорит то, что Он обязательно это исполнит. 그러니까 뭐 우리가 믿든 안 믿든 말씀은 성취됩니다. Потом, это не зависит, верим мы или не верим, обязательно свершится слово. 그 어저께 그 무슨 우연히 요즘 탈북자 이거 우연히 봤는데 그러니까 어떤 사람이 태국에서 한국에 오는 비행기를 탔는데 8시간 온다더라고요. И вот я встретила одного человека, который с одной стороны 8 часов летел до Кореи. 8시간 오는 동안 자기는 이 비행기가 중간에 북으로 갑시다 이렇게 할까 봐 무서워가지고 8시간 동안 밥도 못 먹고 계속 긴장해 있었다더라고요. И этот человек, он был перебежчиком, и он все время боялся, что этот самолет поймают и скажут опять возвращаться в Северную Корею. 근데 결국은 인천공항에 내리면서 알았대요. 아,
오긴 왔구나 이렇게. И только когда приземлился в Инчоновский аэропорт, он и понял, что все нормально, никто не схватил. 그러니까 8시간 동안 이 사람은 전혀 못 누리고 막 밥도 못 먹고 계속 시달린 거예요. И вот 8 часов этот человек, летя в самолете, не мог даже есть от того, что он сильно волновался и переживал, что могут самолет развернуть обратно. 아니 주님의 약속은 성취되게 돼 있다니까요. Получается, даже Божье Слово также совершится. 거기 있으면서 안 믿고 시달리는 건 내 탓인 거지. И получается, даже внутри этого можно и поколебаться, и где-то не верить, но это совершится. 믿으시길 바랍니다. Я бы желаю, чтобы вы верили в это. 세 번째는요. Третье. 기도를 반드시 응답하겠다고 약속하셨어요. Также Бог дал нам завет о том, что мы обязательно получим ответ на молитву. 기도를 왜 하죠? Зачем мы молимся? 우리가 우리 힘으로 할 수 없으니까 기도하는 거거든요. Мы молимся, потому что мы что-то не можем сделать своими силами. 아니 내가 내 힘대로 다 할 것 같으면 뭐하러 기도해요? Вот если бы, например, я все мог сделать, то зачем мне нужно было бы молиться? 우리는 흔들릴 수 있고 우리는 연약합니다. 그래서 그거를 대안으로 준 게 기도라는 걸 준 거예요. И Бог, зная о том, что мы немощны, то, что мы не можем делать все сами, Бог дал нам такой ответ, как молитва. 그래서 오늘 14장 38절에 예수님이 그러잖아요. 제자들에게 시험에 들지 않도록 기도하는데 반드시 문제가 올 거다. 그 이길 수 있도록 기도하라 이렇게 한 거예요. И в 38 стихе Иисус говорил своим ученикам о том, что бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. 나의 연약함, 나의 한계를 뛰어넘게 하는 것이 기도입니다. Молитесь, чтобы не быть теми немощными людьми, которые не могут справиться с какими-то трудностями. 모세가 홍해 앞에 있었을 때 절대 불가능한 일이에요. 그때 모세가 선택한 건 기도였어요. И когда Моисей перед всеми вот этими перед всеми трудностями, он встал и начал молиться. 에레미야 33장 1절로 3절에 보면요. 시위대들에 갇혀있던 에레미야에게 주신 말씀이 기도하라는 거였어요. И в Иеремии тоже есть плач Иеремии о том, что он говорил, что все можем решить только через молитву. 모세나 에레미야나 공통점이 뭐냐? 절대 불가능의 현장 앞에 있었다라는 거예요. Вот что общего между Иеремией и Моисеем, это то, что они вошли в то место, где не было надежды. 히스기야 왕도요. 적군이 수십만이 쳐들어왔어요. 그런데 또 자기는 죽을 병이 걸렸어요. 그때 히스기야 선택한 거는 기도였습니다. И вот тогда, когда даже перед лицом смертельной болезни, они вставали и молились перед Богом. 그러니까 절대 불가능 같은 현장 앞에 있을 때 우리에게 주신 최고의 축복의 무기가 뭐냐? 기도라는 거죠. Вот, например, когда мы стоим тоже перед какими-то неопределенными обстоятельствами, перед местами действиями, которые находятся в безнадеге, мы должны впасть в молитву. 성경 66권에는요. 어마어마하게 많은 내용들이 기도하라고 하고 있거든요. Вот в Библии очень много там мест Писания, где говорится о том, что мы должны молиться. 근데 어마어마하게 안 하는 게 또 기도예요. И, вот, например, то, что мы не можете делать, или то, что не могли делать в Библии, также побеждали молитвой. 매일 24 걱정은 하는데 기도는 안 하네. И, например, те, кто не побеждали, они не могли побеждать в молитве также. 우리 옆 사람한테 얘기합시다. 그만 걱정하고 기도합시다. А давайте скажем друг другу, что будем побеждать перед всеми обстоятельствами в молитве. 한 번 더 제발이요 이렇게. Пожалуйста. 아니 좀 진짜로 기도합시다 이렇게. Давайте еще скажем, что давай по-настоящему будем молиться. 아 왜 기도를 이렇게 안 하는지 몰라요. Почему мы не можем молиться? 아이 뭐 이런 말을 할 자격은 과거에 저는 없었는데 요즘 제가 기도가 얼마나 놀라운지 알고 기도하고 있습니다. И вот насколько действительно молитва это такой потрясающий инструмент. 그래서요 기도에 확신이 없잖아요. 그러면 할 게 없어요 기도. Если, например, мы не имеем уверенности, когда мы молимся, то нам в молитве даже нечем молиться. 뭐 어차피 안 될 건데 뭐 그걸 기도하겠어요. 그러니까 입만 아프니까 안 해. 그냥 가만히 있다 그냥 알아서 하세요. 그러고 그냥 뭐 그게 무슨 기도입니까? И, например, молитва разве такая, когда мы, если не верим в эту молитву, если мы не знаем, о чем молиться, мы просто сидим и молчим. 그래서 예수님 그러잖아요. 찾아라, 구하라, 두드리라 그러잖아요. И Бог сказал о том, что в молитве мы должны стучать, просить. 그리고 이렇게 하잖아. 부르짖으라 그러잖아요. Мы должны стучать и просить в молитве. 이 일을 행하는 여호와, 그것을 만들어 성취하는 여호와가 말씀한다 이런 얘기예요. И говорится о том, что мы должны молиться в молитве, находясь в Божьем Слове. 여러분이 기도할 때 하나님이 일을 이루시고 일을 성취해 가는 겁니다. И я желаю, чтобы вы в молитве могли находить завет Божий и движение Божьего Слова. 왜 기도 안 되느냐면요. 내가 일을 계획하고 내가 그것을 성취한다고 생각하니까 기도를 할 이유가 없는 거예요. Например, почему часто всего не получается молитва? Это когда я захвачен своими мыслями о том, что я так хочу сделать.
그러니까 머릿속으로 여러 가지 꼼수를 피워버린 거지. 이렇게 해볼까. 기도하면서도 머리는 계속 잔머리로 굴리는. 그게 기도 안 되지. И, например, почему еще не получается молиться, когда мы захвачены этими мыслями, своими мечтами, фантазиями, это все в нашей голове соплетается, и мы не можем сосредоточиться в молитве. 원래 응답은 이렇게 와요. 내가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 행하리라. И также есть такая пословица, что мы должны свои мысли смочь контролировать. 기도 응답은요, 내가 원하는 대로 되는 게 아니라 하나님이 가장 좋은 방법으로 역사하시는 거예요. Молитва – это не то, что я хочу, а то, что хочет Бог. 결론을 뭐라고 했냐면 예수님 이런 얘기예요. 네 기쁨이 충만하리라 그랬어요. И тогда мы будем находиться, тогда Дух Святой сойдет, и мы будем находиться в благодати. 여러분이 기도해서 응답이 될 때의 반응이 뭐냐? 기쁨이 충만할 겁니다. Что же такое самый наивысший ответ на молитву? Это когда мы преисполнены Духом Святым и радостны. 그래서 모든 것을 기도로 바꿀 수 있어야 돼요. И поэтому мы должны все, что бы ни происходило, во всех вещах, во всем, что есть в моей жизни, находиться в молитве. 렘넌트들은요, 현장으로 나가기 전에, 무엇을 하기 전에 이 기도의 비밀부터 먼저 알아야 돼요. И ремнанты, которые будут выходить скоро на свои места действия, они должны понять вот эту тайну молитвы. 요셉과 다윗과 다니엘, 에스더 이 사람들의 공통점이 뭔지 아세요? Знаете, что общего между вот ремнантами, Иосифом, Давидом? 무슨 실력을 갖췄다가 아닙니다. 실력 갖출 때가 있었나요? 기도가 뭔지를 알고 간 거예요. Вот, значит, общего между ними не то, что они что-то хорошо умели, а именно то, что они перед трудностями, перед любыми вещами приходили в молитве к Богу. 근데 이 렘넌트들이요, 자꾸 실력을 준비하고 나중에 시간 되면 기도한다고 하거든요. 순서가 바뀐 거예요. 안 돼요, 그러면. Но в наше время сейчас ремнанты, они поменяли вот это вот список, значит, свои действий, потому что они сначала готовят свои какие-то навыки и только потом задумываются о молитвах. 세상에는요, 기라성 같은 사람이 너무 많아요. И очень много в мире тех людей, которые очень хорошо что-то делают. 야, 그 뭐 요즘 무슨 뭐 이때 무슨 그 일타 강사한테 이렇게 상담하는 거 있더라고. 그런 프로그램이 있더라고요. И вот есть какая-то программа, где там есть, значит, какие-то консультации один на один. 근데 거기 어떤 아이 나왔는데 그 일타 강사가 가르쳐 주지도 않았는데 자기 혼자 공부하는 법을 완전히 터득해서 그 뭐 전라도 어딘가 그랬는데 완전 전교 1등 막 그러는데 얘는 뭐라는 줄 알아요? 일타 강사가 쟤는 서울대 그냥 가겠구나 하더니 쟤는 의대 가겠는데 뭐 법대 가겠네 이러더라고요. 이야, 걔 하루에 3시간밖에 앉아. И есть, получается, один человек, он живет где-то на Чаладо, там есть человек, который постоянно учится, постоянно готовится к чему-то, и он настолько вообще даже готовится к экзаменам разным и учебам, что даже спит только по 3 часа в день. 그 일타 강사가 공부하는 걸 이렇게 보더니 뭐라는 줄 알아요? 어쩌면 내가 할 말이 없대. 왜냐면 내가 설명하고 하고 싶은 것 그대로 다 하고 있다는 거야. 근데 학원 한 번도 안 간 애가. 그러면 이야, 또 저런 애도 있구나. 그렇습니다. 그런 게 현장에 그런 아이들이 있다니까요. И вот консультант, который с ним хотел провести консультацию, что бы он не хотел ему сказать, этот человек на все знал ответ и говорил ему, и тогда он сказал, что он сдается и больше не может ничего ему сказать. 그러니까 세상에 그런 아이들로 경쟁하려고 하는데 뭐 노력으로 그 경쟁이 되겠어요? И получается, таких людей очень много в нашем мире, и мы не сможем с нашими силами как-то победить это. 근데 막 IQ 검사했던 또 120 몇이 나오더라고. 그러니까 거기는 거의 수제급이더라고요. 타고나길 머리가 좋은 거야, 얘가 또. И вот этот вот ребенок, он, значит, родился с большим IQ, и то есть развивает этот IQ. 그럼 걔들이 다 행복하고 성공한 삶을 사냐고? 그렇지 않습니다. И получается, он хочет жить вот хорошей, успешной жизнью. 하나님이 함께하지 않으면 성공도 성공이라고 말할 수 없어요. И получается, если мы не будем жить, держась за завет Иисуса Христа, мы не сможем наслаждаться и победить, быть успешными. 서울대가 우리 인생의 꿈을 만들어 주겠어요? 그건 아니에요. Вот, например, если мы сделаем свою мечту, это поступить в Сеульский университет, разве это будет успехом? 현장을 나가기 전에 여러분이 하나님, 전능하신 하나님, 보좌의 축복을 누리는 기도가 확 이해되고 깨달아지고 누려지기를 주의 이름 축원합니다. Но будет нашим успехом то, когда мы осознаем силу Божьего престола и молитвы, и тогда мы сможем побеждать все в нашей жизни. 이게 이해 안 되면 계속 눌리고 시달릴 겁니다. Если мы это не поймем, по-настоящему мы постоянно будем искушаться. 이게 깨달아지면요,
절대로 하나님의 자녀는 실패하지 않아요. И когда мы это осознаем, мы никогда не потерпим неудачу, как дитя Божье. 여러분, 기도로 최고의 축복을 누리길 주의 이름 축원합니다. И я благословляю вас, чтобы вы могли наслаждаться самым лучшим благословением через молитву. 세 번째는요. 아무리 연약해도 구원받은 하나님의 자녀에게는 세계 살릴 사명을 줬다는 거예요. И третье, это какими бы слабыми ни казались бы спасенные верующие, у них есть своя миссия, это спасти мир. 너무 부끄럽고 뭐 요 속된 말로 뭐 너무 쪽팔려 가지고 이제 베드로는 더 이상 예루살렘에 있지도 못하고 고향으로 도망갔습니다. И вот как Петр, который впал в сожаление, да, когда он вот так отрекся от Иисуса Христа, он уже не мог там находиться, в этом городе, и уехал в свою родину, на свою родину. 고향에 가가지고 베드로가 뭐 했냐? 다시 물고기 잡았어요. И что он делал, когда приехал в свой родной город? Он ловил рыбу. 그 심정이 어떻겠어요? И что было на самом деле там? 에휴, 나 같은 인간이 무슨 사람 낚는 어부가 된다고 그러면서 자기 자신에 대해서 굉장히 낙심하면서 있었겠죠. Ну, какое его было чувство Петра, находясь в своем родном городе? Наверное, сожаление в том, что вот все прошло, и вот тут теперь я ловлю рыбу. 새벽에 닭 울 때마다 가슴이 점여오고 고통스럽고 저는 못하기 나를 계속 괴롭히는구나 이러면서 매일이 그 고통 속에 있지 않았겠습니까? И вот Петр, который вернулся в город, ловил рыбу с раннего утра, разве он не находился в сожалении и в сожалении самом себя? 일단 치킨을 안 먹었겠죠. Изначально он даже курицу не мог кушать. 그런 베드로에게 예수님이 찾아왔어요. И тогда Иисус пошел найти Петра. 가슴이 철렁했을 거예요. Тогда он, наверное, тогда сердце Петра было действительно очень 뭐라고 сильным. 변명하고 뭐라고 이걸 이게 얘기를 해야 되나 얼마나 당황했겠어요. И вот когда Иисус пришел к Петру, насколько сердце Петра было, насколько он был смущен, насколько ему было стыдно. 막 쥐구멍이라도 들어가고 싶은 심정이었겠죠. И получается, как бы скакало сердце, скорее всего, у Петра. 그때 예수님이요 이 베드로에게 상상치 못한 말씀을 하시는 거예요. И тогда Иисус сказал то слово, которое даже Петр в своих фантазиях не мог представить. 이렇게 묻는 겁니다. 내가 나 사랑하냐? 이렇게. И Иисус ему спросил тогда: ты меня любишь? 내가 나를 사랑하느냐? 이렇게 봐요. Он спросил: любишь ли ты меня? 그 베드로가요 뭐 그냥 뭐 뭐라고 말도 못하고 제가 사랑합니다 막 이렇게 얘기하잖아요. И тогда Петр ничего другого не мог сказать, как кроме того, что так, Господи. 너 왜 그때 나 배신했냐? 이걸 묻지 않으신 거예요. И, наверное, бы любой другой человек спросил тогда: зачем ты меня предал тогда? 야, 너 그때 왜 나한테 저주했냐? 이렇게 묻지 않으십니다. И, наверное, другой на месте Иисуса Христа бы сказал: а почему ты тогда ругался и отрекался от меня? 그의 중심을 묻는 거죠. Вот, но Господь, Он видел именно центр сердца. 내가 그리스도 있는 건 믿냐? 이런 거죠. И Он спросил центральный вопрос: веришь ли ты в Иисуса Христа? 그러니까요. 베드로가요. 막 나중에는 정말 어찌할 바를 몰라가지고 제가 주님을 사랑하는 걸 주님도 아시지 않습니까? 이렇게 얘기하는 거예요. И тогда Петр сказал ему о том, что он любит его, и как, насколько он было в сердце ему, насколько было то, что он благодарен Богу, и насколько он еще больше поверил в Бога. 이때 예수님이 이 연약하고 부족했던 베드로에게 뭐냐면 내 어린 양을 먹여라. И тогда Иисус ему сказал о том, что тогда, если ты любишь меня, паси овец моих. 여러분 어린 양은 뭐냐면 미래가 한참 앞으로 미래 재앙막을 후대를 얘기하는 건데 아니 이렇게 부족한 사람에게 그걸 맡겠다는 거예요. И вот вы можете подумать, как вот такой слабый человек может будущие кризисы какие-то остановить? 왜냐하면 베드로가요 자기가 막 나는 호언장담도 해봤고 그거 얼마나 연약한지도 알았고 그리고 주님이 그 사랑하는 마음을 가지고 찾아온다는 것도 알았고 그러니까 여러 가지 경험을 통해서 베드로가요 해줄 말이 너무 많은 그 후대들한테 그런 베드로에게 하나님은 사명을 주시는 거예요. И вот Петр, который не верил в себя, который был немощен, который говорил, что он сын, значит, рыболовника, который не имеет никаких выдающихся заслуг, и Иисус ему сказал: паси овец моих. 아무런 경험 실패도 없었고 뭐 그냥 뭘 꽃길만 간 사람한테 사명을 준다 할 얘기가 별로 없을 거 아닙니까? И вот получается человек, который действительно ни в чем никогда не ошибается, все у него получается, разве он бы мог сделать какие-то миссии, провалить 베드로의 миссии? 모든 경험은 간증거리가 되는 거예요.
Но Петр, получается, испытал весь опыт в своей жизни. 그 베드로에게 내 어린 양을 먹이라는 시대적인 미션을 맡기는 거죠. И тогда Иисус, смотря в центр сердца Петра, сказал ему о том, что ты должен, значит, спасти будущее поколение. 여러분, 이 부활 이후에요. 낙심하고 실패한 것처럼 여기고 있던 그 제자들을 찾아가서 주님은 똑같은 말씀을 합니다. И вот тогда, когда Иисус воскрес, Он пришел к тем ученикам, которые отреклись от Него, которые испугались, и сказал одинаковое слово. 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라. Он сказал, что спаси все народы. 마가복음 16장 15절은 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전하라. И в Марка 16:15 Он говорит им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. 사도행전 1장 8절에 너희는 땅끝까지 이르러 이 복음의 증인이 되라. И в Деянии 1:8 Он говорит, вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете свидетелями. 이 말씀을 들은 제자들은요, 과거에 다 주님을 버리고 낙심하고 떠났던 경험이 있던 사람들이에요. И вот те ученики, слыша это слово, они, значит, вышли из своих обманутых состояний, вышли из своих немощных состояний. 주님은 그 연약함 때문에 아무것도 할 수 없다가 아니라 그 연약함을 통해서 하실 사명을 준 겁니다. И тогда Иисус дал им миссию именно не немощным успешным людям, а именно тем, кто был немощен и был неуспешен. Он дал миссию проповедовать во всем мире. 연약하기 때문에 세계복음화 할 수 있는 완벽한 영적 상태가 돼 있어요. И Он дал то состояние духовное, что даже если ты немощен, даже через твою немощь Он будет проповедовать всему миру. 우리가 천안이기 때문에 세계복음화하기에 딱 맞습니다. И вот, например, город Чонан, через Чонан мы можем проповедовать всему миру. 막 뭐 그럴 수는 없겠지만 막 우리가 막 어마어마한 돈이 있고 어마어마한 배경을 가지고 있으면요. 과연 세계복음화 관심 있을까요? Вот, например, если бы мы, прихожане церкви Чонана, мы бы имели большие деньги, разве бы нам мысли пришли проповедовать весь мир? 왜냐하면 자기의 능력 자랑하느라고요. 주님 높이지 못해요. Почему? Потому что мы бы были теми людьми, кто успешен в своих жизнях, у которых глаза закрыты на Бога. 그래서 고린도전서 1장 27절 29절 이런 말씀 있잖아요. И во 2 Коринфянам 1:27-29 говорится: 하나님께서는 세상의 미련한 것들을 택하사 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하고 세상의 약한 자를 택하여 강한 자들을 부끄럽게 한다 이렇게. Он говорит о том, что Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное, чтобы посрамить сильное, и незнатное, чтобы уничтоженное и ничего не значащее Бог избрал. 또 하나님은 세상에 천한 것과 멸시받는 자들을 없는 자들을 택해서 있는 자들을 폐하려 하신다. И Бог избрал нас, тех, кто ничего не имеет, сделал так, чтобы мы имели все. 마지막에 이런 아주 중대한 얘기를 합니다. 그 누구도 육체로는 하나님 앞에서 자랑하지 못하게 하려고 그들을 택했다. И он говорит о том, чтобы, также в своем слове, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась перед Богом. 자랑할 게 없기 때문에 주님만 자랑하게 된다는 거예요. Что это говорится о том, что мне нечем моим гордиться, но мне нужно гордиться Иисусом Христом. 막 내가 막 서울대 나오고 하버드 내오고 그래가 무슨 뭐 사회적으로 어마어마한 위치 그런 복음 전할 때요 주님을 말하지 않고 나 학벌 얘기하고 배경 얘기 뭐 그러지 않겠어요? А вот если бы, например, один человек, который бы закончил Сеульский университет, был бы очень умным, богатым, разве бы он говорил об Иисусе Христе? Он бы только говорил о своих заслугах. 나를 자랑할 게 없고 주님만 자랑할 사람은 주님이 세계복음화에 가장 적합한 사람으로 쓰신다는 거예요. И поэтому Бог избрал немощное, неумное, чтобы посрамить тех, кто хвалится собою. 자, 우리 옆 사람한테 합시다. 당신은 세계복음화에 가장 적합한 사람입니다. И давайте скажем друг другу, что ты есть тот евангелист, который проповедует весь мир. 아이, 그 약간 비웃는 눈으로 하지 말고 그 진심을 담아가지고 당신은 세계복음화에 가장 적합한 사람. Давайте по-настоящему скажем друг другу, что я есть человек, который спасет этот мир. 그건 왜냐하면 내가 연약하기 때문에 쓴다가 아니라 내가 하나님 외에 다른 걸 자랑할 게 없기 때문에 쓰신다는 거예요. Это не говорится о том, что я такой плохой или я ничего не могу, но это говорится о том, Бог говорил о том, что именно то немощное я могу сделать таким сильным, чтобы исполнить свою волю. 인간은 독특하게요.
조금만 자랑할 게 있으면 그걸 꼭 얘기를 안 하고 못 견뎌요. Люди такой интересный народ, это когда что-то он сделал хорошо, то это надо всем ему рассказать, собой похвалиться. 그래서 입이 근질근질해서 못 참습니다. А, например, если ты хорошо что-то сделал, люди, они не могут это спрятать или не говорить об этом. 내가 이번에 탈북자 그 영상 보는데 북한에서요 한국 제품 이렇게 받은 사람이 그 좋아가지고 근질거려가지고 말하면 안 되는데 말하고 싶어가지고 이거 말하면 분명히 걸리는데 그걸 말해가지고 걸려서 끌려갔대잖아요. И вот на Северной Корее были такие люди, значит, которые получили какой-то корейский товар из Южной Кореи, и этим нельзя было хвалиться, потому что их бы могли поймать, но от того, что они не могли молчать, они это показали и их поймали. 그러니까 사람은 이거 얘기하면 큰일 나면 그 얘기까지 하면서 얘기하는 게 인간이에요. И вот получается, люди, такой народ, когда ты даже говоришь, что это нельзя говорить, они все равно это говорят. 그게 인간의 본질인데 본성인데 우리 자랑할 게 있다. 주님 말하겠어요? 자기 자랑거리 계속 얘기하지. И вот если бы люди были теми, если бы люди, которых избрал Бог, были теми, которые бы было чем гордиться, разве бы они говорили о Боге? 그러니까 참 우리가 자랑할 게 없는 게 축복입니다. Поэтому то, что у нас нечем гордиться, это есть наше благословение. 주님 외에는 자랑할 게 없어. Нам нечем же гордиться. 할렐루야. 아, 뭔가 좀 기분이 안 좋아 보이는데 이게 영적인 의미로는 굉장히 중요한 거예요. На самом деле это очень важный духовный смысл несет. 그래서 이사야 60장 22절에 이런 말씀이 있어요. И в Исайя 60:22 говорится: 그 작은 자가 1000명을 이룰 것이고 그 약한 자가 강국을 이룰 것이다. говорится, от малого произойдет 1000, и от самого слабого сильный народ. 여러분이 한 사람이 1000명을 살릴 수 있다니까요. Получается, что от 1000 будет самый сильный народ. 무너지는 나라를 회복시킬 수도 있다니까요. Потому мы сможем сделать так, что разрушившаяся страна снова восстанет. 여러분이 그 믿음으로 준비된 그때 하나님이 행하신다는 거예요. Вот тогда, когда мы упадем, когда мы будем немощны, тогда Бог сделает так, чтобы мы были сильными. 자, 말씀을 이제 맺습니다. Давайте подведем итоги. 세 가지를 잊지 마세요. Давайте не будем забывать 3 вещи. 베드로가요. 이 모든 과정을 경험하고 나서 그가 결론 하나 내죠. Вот Петр, он изменился после встречи с воскресшим Господом. 주님과 함께라면 아무것도 문제될 게 없구나. Изменился и понял, что только в Господе он может победить все. 부활의 주님이 뭐라고 하냐면 내가 너와 영원히 함께하겠다 그러잖아요. Вот когда воскресение Иисуса, это что за смысл? Это то, что всю жизнь, во все времена Бог будет вместе. 그때부터 베드로의 설교가 달라져요. И тогда Петр изменился. 아무리 위험이 오고 아무리 어려움이 와도 담대하게 예수는 그리스도라고 외치기 시작합니다. И тогда Петр, какие бы испытания в его жизни, даже перед лицом смерти, он всегда держался за завет Господа. 성전 미문의 안전뱅이를 보면서 담대하게 사람들이 다 보고 있는데도 일어나 걸어라. 예수의 이름을 선포합니다. И тогда он побеждал в Слове Бога, даже перед смертью, даже перед всякими непонятными мероприятиями в его жизни. 사도행전 12장에 보니까요. 감옥에 갇혔는데 그날 밤 베드로가요. 아무런 걱정도 없이 잠을 자고 있었다 이렇게 나와요. И даже есть то, что Петр, он когда попал в тюрьму, он даже там нашел время и место проповедовать Евангелие. 비로소요. 임마누엘이라는 것이 사실적으로 이해되는 상태가 된 거예요. Его состояние стало таким состоянием, что он знал духовную тайну. 자, 그러면서 주님은 그 베드로에게 시대 살린 미션을 주지 않습니까? И тогда Бог дал ему миссию о том, что ему нужно спасти весь мир. 지금 하나님은 우리에게 똑같아요. 연약한 우리지만 우리에게 시대 살린 미션 세계복음화의 언약을 준 줄로 믿습니다. И вот нам Бог тоже дал вот эту вот миссию спасать весь мир. 237 5천 종족 살려야 됩니다. Нам нужно спасти 237 стран и 5000 племен. 위기에 처한 교회, 저기 재앙 속에 있는 시대 현장 살려야 됩니다. И нам нужно получить ответ такой, как церковь с 3 дворами. 돈 많고 똑똑한 사람이 살리는 게 아니라 이 복음 가진 우리가 살리는 거예요. И нам не нужно спасать людей, которые умны, или нам не нужно спасение через умных людей, но нам нужно понять, что только через Евангелие мы можем получить 아니 спасение. 살릴 수 있는 능력이 우리에게 이미 주어졌다니까요. Нам Бог дал такую силу спасать. 그 중에 지금 우리 시간표에 새 때리는 교회를 우리는 인도받아야 됩니다.
И мы должны получить вот такой вот ответ, что мы должны быть церковью с 3 дворами. 전에는 제가 이 예배당을 큰 교회를 세워야 되나 이런 생각을 했는데 그거는 왠지 맞는 얘기 같으면서도 답답하더라고요. Ну вот раньше я думал, что я должен поставить большую церковь, но как бы правильная цель, но все время было какое-то неудобство внутри. 막 이 자리가 막 꽉 차가지고 막 옴짝달싹 못하고 막 중간에 의자 놓고 뭐 이러면 때가 됐나 했는데 아직도 자리가 너무 많이 비어 있거든요. 이거 다 채워야 되거든요, 이게 전부 다. И вот, например, если я думала о том, что нужно заполнить всю церковь, а насколько бы это было очень хлопотно, чтобы поставить стулья, заполнить тем, кто не хватил места. 내 옆에 빈 자리는 내 책임입니다. И вот сейчас мы видим пустые места в нашей церкви, но мы должны сейчас их заполнить. 장로님들은 빈 자리 혼자 앉아 계시니까 옆에 다 채워야 돼 이렇게. И получается сейчас вот все пресвитеры, которые сидят поодиночке на своих местах, они должны заполнить эти места рядом с собой. 그러니까 성전 건축이라고 하는 것보다는 지금 우리가 이 채우는 것이 일단은 이게 시간표겠구나 이런 생각이 들었어요. И сейчас мы имеем такое расписание, когда мы должны именно следовать всемирной евангелизации. 그러면서 이제 생각해보면 다민족 시대는 왔고 병든 자들은 주변에 있고 후대들은 방황하는데 이것을 해야 되겠구나 이 생각이 딱 온 거예요. И теперь я думаю и молюсь о том, чтобы я мог спасать, значит, мультикультурный народ, чтобы мог спасать все страны. 그래서 어저께 이렇게 말씀 듣다가 이번 3개월간 우리 새벽기도 했잖아요. 새벽기도 하면서 계속 셋들 있는 교회 놓고 기도했거든요. И вот сегодня, вот 3 месяца была, значит, молитва с раннего утра, и вот в эту молитву я молился о том, чтобы спасать мир. 그래서 어저께 탁 하나님께서 딱 깨달음을 주시는 거예요. И вот 3 месяца молясь, вчера вот Бог дал вот такой, значит, ответ. 셋들 있는 훈련장을 준비하는 것부터 해야 되겠다. Что нужно поставить ту церковь, которая будет воспитывать тех, кто будет евангелизировать. 이 훈련장을 교회 안에서는 우리가 예배드리고 할 게 이런 공간이지만 불신자를 만나고 그러려면 교회 밖에 있어야 되겠거든요. 그 생각이 딱 들더라고요. Поставить тех, значит, людей, которые смогут быть представителями церкви и евангелизировать людей, встречающихся им на пути. 집중해서 훈련시키기 제일 좋은 것은 내가 볼 땐 전원주택 같은 현장이 제일 좋겠다 생각이 딱 들어요. И то, что самое важное и самое, значит, живодействующее, это то, чтобы эти люди выходили и проповедовали. 앞으로 사역들 있는 그 훈련장을 가장 시급하게 인도받아야 되겠구나 이 생각이 딱 들었습니다. И также я подумал о том, что эти люди должны получать самый наивысший ответ. 우리가 올바른 언약을 잡으면 반드시 올바른 응답이 따라옵니다. И когда мы правильно молимся, мы получаем правильные ответы. 금토리 시대 시급하거든요. 이것도 그 훈련장에서 할 수 있겠구나 이 생각이 들어요. И также я подумал, что действительно мы должны воспитать таких учеников, которые будут держаться за этот завет. 그래서 지금부터 제가 기도를 이제 좀 더 구체적이고 사실적으로 이제 하도록 마음이 일단 너무 기쁘고 감사한 거예요. И в мое сердце пришла радость и благословение, то, что я осознал, то, что я сейчас должен ставить именно истинных учеников, которые будут наслаждаться такими же благословениями. 그래서 성경에 나와 있는 대로 3년 동안 그리고 40일, 10일 그리고 주일, 매일 이 시스템을 훈련장에서 인도받아야 되겠구나 이 생각이 됐습니다. Я понял, что я должен поставить ту систему воспитания людей, которая будет 3 года, 10 дней и так далее, чтобы могли вставать действительно наилучшие ученики. 연약했고 한없이 부족했던 베드로를 통해서 시대 살리는 언약을 준 것처럼 주님은 우리에게 이 언약을 이루어 가실 줄로 믿습니다. И я верю, что Бог совершит так же, как через Петра и через нас вот эти все большие действия по евангелизации и завоеванию мира. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 오늘 주신 말씀을 통해 다시 한번 우리가 세계복음화하는 귀중한 언약을 붙잡고 인도받게 하옵소서. Спасибо за то, что мы могли снова заново посмотреть на всемирную евангелизацию и заново держаться за завет евангелизации. 우리가 구원받아서도 흔들릴 수 있다는 사실을 알고 하나님 앞에 더 가까이 가는 은혜를 구하는 자가 되기를 원합니다. И я хочу, чтобы мы были теми людьми, которые в трудные минуты всегда приходили к Богу и молились. 그러나 아무리 연약할지라도 구원받은 자는 절대 실패하지 않는다는 확신도 가지며 누릴 수 있게 도와주옵소서. И я прошу Тебя, чтобы мы стали теми людьми, которые могли держаться за завет и которые могли бы ни перед какими обстоятельствами не думать о том, что они не победят. 자랑할 것이 없기에 주님만 자랑할 수 있는 우리 연약함이
세계복음화에 가장 적합한 하나님의 도구가 된다는 것을 알게 하시니 감사합니다. И я благодарю Тебя, Господи, за то, что Ты дал мне осознание того, что через немощное Ты делаешь сильное, и то, что через меня Ты будешь делать самые лучшие дела. 이 비밀을 붙잡고 날마다 승리하는 여정이 되게 하옵소서. И я хочу, чтобы, держась за это слово, я никогда не имел поражения. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа молился. Аминь.